Так, РТХ, ну или РТКХМ, не знаю, как это произнести. Ставим релюшку, короче. Так, вот один проводочек красный, пометил это правый. Ставим. Стоит это дело на старом месте следующим образом. Такой чистенький, беленький. Аж даже жутко было ставить. Пружинка, короче, вот эта вот скоба зацепляется вот за эти проушины. Вон, там видно. От сети холодильник отключен. Все. Ставим на место. Запускаем.